bambini qua per favore!
должен иметь свой дом, врач, инженер, все это. И они потом не работают. Почему? Потому что их муж не хочет, чтобы... Ну, у нас просто чуть-чуть считается, что мужчина, который не платит за женщину, что он не такой совсем мужчина. Вот, поэтому они уже не работают так.